Вот такой вот шпиц. Приехала машина с границы, груженная. Вот у него, вот побурялся он здесь. Разрывалось здесь, амортизатор снял. С той стороны у нас вон она трещина на всю морду. Амортизатор не могу снять. А тут у нас вот такая вот. Порвалась, разошлась, согнулась. Вот амортизатор не могу раскрутить. Ни нижний болт, ни верхний. Гайки поскручивал, а амортизаторы сидят туго. Вот так вот я вырезал дырочку. Вот. Я разрезал столько. Это миллиметров 8. Здесь вот сейчас вот надо болгарочкой тут вот почистить. И кусочек филенки он отпадет. То есть он с этой стороны просто приложенный, а с этой стороны был приваренный. Сейчас вот этот шовчик зачищу. Трещинка нарисуется. Подрежу и он отпадет. Вычищу. Ставлю сюда латочку. Сейчас правилом выставлю горизонталь. Вот. И потом еще тут вот смещение идет вот такое. Надо еще вот это смещение убрать. Вот. Поставим на место. Сварим. Так, поставил правило. Значит, у нас получается зазор. Тут вот зазора нету. Тут зазора нет. А тут зазор. Это значит, надо как бы это поднимать. То есть в данном случае у меня сейчас стоит пенек. Надо опустить переднюю часть. Да, опускай. Еще. Еще. А ну хорош. Хорош. Так, хорош. Зазор убрался. Все. Нормально. Значит, по высоте. Да, видишь? Видишь, зазорчик стал меньше, чем был. Он был немножко больше. Сейчас вот надо выровнять вот это вот влево-вправо. Все лучше. Так, сейчас вот что я тут нашел, получается. Ну, Миш, держи. Бери двумя руками и прикладывание полки к боку. Вот сюда, вот так вот. У нас получается зазор. Здесь и вот сюда. То есть если мы правило прикладываем вот здесь, чтобы тут зазора не было, вот, у нас там получается зазор, и он увеличивается, дальше увеличивается. Это значит, что жопа прицепа вся пошла вправо по ходу машины. Вот. И вот на сегодняшний день я думаю, что надо остановиться и дождаться утра. И с утра уже начать равнять жопу. Вот такая вот ситуация бывает. Просто сварить его так вот нельзя, получается. То есть я могу тут вытянуть, поставить его вровень. Но если мы сварим, то прицеп будет кривой. Вот. Для того, чтобы он не был кривым, надо его выровнять. Вот это будем делать завтра. Так, значит, выставил горизонталь. Выставил здесь, чтобы оно вровень выпирало. Гидравлику поставил. Значит, сейчас вот поставлю здесь вот проварчик маленький в центре поставлю. И потом
Потом, наверное, с другой стороны что-нибудь буду делать. И нам надо будет жопу. То есть прицеп груженный. Был бы пустой, было бы проще. А так груженный придется машиной это выворачивать, чтобы убрать вот этот перекос, который у нас вот идет по этому. Получается, рама ушла вон туда. Поставил такой проварщик посредине под шлемкой. Проварщик даст. Так, подготовил латочку. Вот вторая сторона. Чтобы снять амортизатор, пробовали и перфоратором стучали, и отбойным молотком стучали. И в итоге взяли товарищ резак. И вот так вот тут поступили, чтобы снять амортизатор. Засахарился в втулке. Очень-очень засахарилось. Наверное, он с завода не менялся. Вот как-то так. Сейчас будем отъехать. Попробовать прицеп, машину поставить поперек, чтобы можно было прицеп влево-вправо подвинуть. Так, покуда катались туда-сюда, чтобы загнать, зацепились за вот эту херню. У нас так получилось, что прицеп выровнялся. Вот. Показываю. Миша, иди подержи. Держи. Вот получается. Получается, что он выровнялся. Нет, а теперь мне задача. Сейчас мне надо его немножко дал сверху. Сверху надо немножко лапы опустить. Лапы сейчас немножко опустить. Вот, и оно немножко тут вот заруберется. Мишанька, ну опусти лапы. Так, тут она разорвалась, я немножко сварил. А там от этих манипуляций всех трещина сошлась. Сейчас пойду ее резать на ту сторону. И делать что-то важное. Да. Так, здесь вот резали. Шов сошелся. У нас получается надо приподнять. Поднимай еще. Так вот я сварил. Сейчас надо пробрать снизу, подварить, зачистить сверху и вставлять латочку. Латочку ставлю, потом надо будет здесь вот немножко еще подстучать, потому что тут была шишка. Здесь я вроде бы как ее выровнял, но получилась здесь шишка вот тут. Я ее посадил, оно немножко опять туда пошло. Надо побороться. Сверху зачистил. Сейчас латочку поставить. Так вот отремонтировался. Пробрал, зачистил. Сейчас открою. Сейчас делаем вот так. Цинковым грунтом. Подсохнет. Потом еще сделаем. Еще. Заварил там, потому что было бурятая. Там. Там. Ну, сейчас подсохнет по второму разу. Надо так по третьему пройдем.
Она будет как настоящая. Так, мне неудобно, потом покажу. Ну, вот так вот тут выглядит прицеп после ремонта по правой стороне. Ну, а левую надо еще делать. Сейчас зацепимся и немножко посунем раму. Еще. Сторона сделана. Здесь у нас трещинка, надо будет это вырезать. По горизонтали тут все нормально. Надо немножко выподвинуть в сторону. Вот так вот выставили. Вот так вот заварил, зачистил. Сейчас надо еще пробрать снизу, пробрать, почистить, пробрать, подварить. Там будет видно, что куда, зачем. И ставить латочку, обварить. Ну вот и вторая сторона. Зачухал, баллончиком забрызгал. Вот. Как-то так. Я думаю, что будет ходить. Пущают колеса. Сейчас поедет на картон. Все, у нас тут такого нет уже, как было. Все нормально. С другой стороны тоже. С другой стороны красиво все. Вот. Амортизатор один сдох. Где-то он. Нет, по-моему, забрал. Вот. Так что вот такие справы. Ну вот и поехал.